Это все для Джоша. Я даже не... Я пытаюсь держать, потому что мне надо деньги получить. 60 тысяч, надо было да, и она, значит, я пытаюсь дверь, она меня толкает, дверью как-то, значит, по ноге, вот, привязана. Еще подумала, зараза. Защемили ногу дверь. Да, кстати, деревянный. Она ну, я не слышал. Конечно, пнула, у меня вот связка на ноге. Могу продемонстрировать. Каролина такой. На больше, да все силы пнула меня. Я даже через порогу близко ходила. Нет. Да. Я не буду Каролина сделала, давайте по факту. Ну, она меня сначала оттолкнула, потом, когда я пыталась знать за дверь, она меня пнула, потом плюнула на меня. Плюнула? Да, и в итоге она меня оттолкнула, значит, дверь закрыла опять, понимаете? Я опять осталась одна, без денег, а тут... Ловлю дом с телеком. Без телека дом меня не интересует, да? Славлю, не славлю. Боже, зашли не вовремя. Скажешь, следить, не следить, у меня флут идет жесткий. Конечно, он... А кто это снимал? Это вы что снимал? Словил? Красавчик. Как? Сейчас жди меня там. Слышал еще этот. Так, 21-й. Жди меня. Жди, я еду. Ты уверен, что это ты словил? Типа у тебя деньги ушли? Я еду к тебе. Кстати, с прошедшим у тебя день рождения. Чё? В декабре оно было. Чё? В декабре было. В смысле? Прямой эфир? Не столько подписчиков. У кого YouTube канал, типа? Нет, к тебе еду, жди меня, жди меня. Ну так, типа, вроде